посмотрите, какая красота. Всем привет! Вы на канале Танина кухня. Сегодня я буду готовить очень вкусный сдобный кулич на сливках. Для начала приготовим опару. У меня здесь прессованные свежие дрожжи. Я выкладываю их в миску, добавляю немного сахара и надо это все перетереть. Ну вот, посмотрите, дрожжи стали жиденькие. Сейчас добавляю сливки комнатной температуры. Сливки у меня 20%. И ввожу сюда немного муки. Мука у меня предварительно просеянная. Мука на опару идет из общего количества муки на кулич. Опара готова. По консистенции это напоминает жидкую сметану. Накрываю влажным полотенцем и убираю в шкаф, где тепло, нет сквозняков и нет никакого шума. Опара будет стоять примерно час. За это время я подготовлю все остальные ингредиенты для кулича. Что касается изюма, цукатов для кулича, их надо предварительно помыть и хорошенько высушить. Также вы можете их замочить с вечера, допустим, в коньяке или в крепком чае. Здесь у меня мягкое сливочное масло, надо его взбить. Сейчас отделяю яйца, белки от желтков. Белки буду взбивать отдельно, а желтки будем растирать с маслом и с сахаром. Я разделила белки и желтки. Белок пока отставляю в сторону. Буду растирать желтки, сливочное масло и сахар. Сахар у меня здесь ванильный. Так, готово. Желтки, масло и сахар. Вот такая однородная масса. Сейчас хорошенько промою венчики, обсушу и начну взбивать белок. К белкам добавляю щепотку соли и взбиваю их в крепкую пышную пену. Белок я взбила, посмотрите, он пышный, плотный и ничего не падает из миски. Отставляю пока в сторону и посмотрю, как там моя опара. Я достала опару, посмотрите, все замечательно работает, она увеличилась. Сейчас будем вымешивать наше сдобное тесто для кулича на сливках. Понемножку добавляем желтки с маслом, вот они здесь у нас, белки и муку. Вымешиваем аккуратно. Частями вводим белок. Я ввела в тесто все желтки с маслом. Добавляю муку частями. Оставшийся белок я добавлю в самом конце. Я добавила муку практически всю. Сейчас добавляю белок и аккуратненько вмешиваю его в тесто. Также на этом этапе можно добавить специи. Здесь у меня кардамон молотый и немного мускатного ореха. Также можно добавить ваниль. У меня ванильный экстракт. Я буду добавлять его. Вот, посмотрите, я вмешала белок со специями, ввела оставшуюся муку. Вот такое тесто получается. Нежное, липковатое. Сейчас я введу ванильный экстракт, еще немного повымешиваю его и поставлю на расстойку. Мое вкусное сдобное тесто готово. Я накрываю его влажным полотенцем и отправляю в теплую духовку еще на час. Духовка теплая, я включаю нагрев, и там температура примерно 30 градусов. Друзья, прошел час. Давайте посмотрим, что стало с моим тестом. Оп, посмотрите, какая красота! Просто превосходное тесто. Смотрите, какое оно нежное. Сейчас мы будем добавлять сюда мои цукаты. Осторожно вымешиваем, чтобы наши сухофрукты
и цукаты распределились равномерно в тесте. Какое оно нежное, воздушное. Вот посмотрите, какое красивое. Оно еще продолжает расти, увеличиваться в объеме. После обминки даем ему еще немножко постоять, примерно полчасика. Если вы готовите на свежих прессованных дрожжах, то 3-4 обминки это просто классика. Если вы делаете на сухих дрожжах, то на этом этапе уже можно раскладывать его в формы. То есть для сухих дрожжей примерно одна обминка этого будет достаточно. Я свое тесто накрываю опять влажным теплым полотенцем и отправляю в теплый шкафчик на расстойку. Приступаем к окончательному этапу приготовления куличей. Посмотрите, как у меня тесто расстоялось. Вот оно замечательно увеличилось в объеме. Окончательно обминаю его, делю на примерно равные части. Нам надо заполнить 1/3 формы. Ну, 1/3 половину, потому что при расстойке они еще у нас увеличатся. При расстойке и при выпечке. Вот такой получается у нас колобок. Выкладываем его в форму. У меня получилось 4 кулича вот такого среднего размера. Я оставляю их на столе при комнатной температуре и накрываю сухим полотенцем. Оставляем примерно на 30-40 минут, чтобы они увеличились в объеме как минимум в 2 раза. Прошло полчаса. Сейчас посмотрю, как мои куличи. Посмотрите, как они поднялись. Все замечательно. Духовка у меня нагрета на 180 градусов. Отправляю их в духовку примерно на 40 минут. Ждем примерно 40 минут. Достаем наши куличики, даем им остыть и украшаем. Мои куличи уже испеклись. Я их достаю и отправляю на решетку остывать. Посмотрите, какие красавцы, как они увеличились в размере. Вот этот особенно. Получилось побольше теста на него. Вот такие замечательные красавцы. Немножко уже подрумянились сверху, но ничего страшного, потому что все равно мы будем покрывать их глазурью или шоколадом. Оставляю остывать свои сдобные куличики, потом я буду их украшать. Мои сдобные красавцы уже почти остыли. Сейчас я украшу один куличик, а второй мы разрежем и посмотрим. Бумажку я сниму. Вот, смотрите, какой красивый. Как все замечательно пропеклось. Здесь у меня готовая глазурь. Я ее разогрела в микроволновой печке, чтобы она была более текучая. Быстренько поливаю куличик и украшаю. Здесь у меня будет вот такой вот красивый сахарный цветок. Сейчас в кондитерских магазинах очень много украшений для куличей и для любой другой выпечки, что делает этот процесс очень легким и удобным. Вот я быстренько украсила свой кулич. Он у меня получился вот такой нежный, в желто-фиолетовой гамме. Сейчас разрежу куличик и посмотрю, какой он у меня получился внутри. Посмотрите, какая красота. Какой он красивый, нежный, пористый. Очень сдобный и сливочный кулич. Я очень довольна этим рецептом. Рецепт проверенный, очень хороший. Вы сами видели, что получается. Какой замечательный, очень вкусный кулич. Поздравляю вас с наступающим праздником Светлой Пасхи. Приготовьте обязательно по этим замечательным рецептам. Порадуйте себя и своих близких. Всем спасибо, что были со мной на канале Танина Кухня. Подписывайтесь на канал и не пропускайте новые выпуски. Всем пока!